сердце, разреши ему войти. Все, что загадаешь, непременно сбудется. Хорошо себя веди. И Новый год уже в пути. И Новый год уже в пути. Пришло 32 548 новых писем. Что-то я задремал. Давно я шубу не надевал. Запылилась. Дедушка Мороз на видеосвязи с нами, Глеб. О, здравствуй, мой дорогой. Знакомься, это Маруся. Моя волшебная голосовая помощница. Как ты вырос за год-то? Сколько тебе лет? Сколько? Маруся, ты слышала? Да, 7 лет. Какой большой стал. О! Кто-то ко мне в карман забрался. Смотри, сколько у меня здесь друзей поселилось. Знаешь, кто это? Ёжик. А это знаешь кто? Кролик. А вот этого малыша ты узнаешь? Это маленький поросенок, который не растет. А вот главный герой Нового года. Кто это? Крысенок! Посмотри, какой он хороший! Я внимательно наблюдал за тобой весь год. И знаю, что ты любишь заниматься спортом. Это очень здорово! А ты знаешь, что в этом году будет Олимпиада? Продолжай заниматься, и ты обязательно попадешь в сборную! Ту-ту! Мне кажется, нам чего-то не хватает для нашего новогоднего настроения. Ну, конечно, елочка. Ведь мы же ее еще не зажигали. А без красивой елочки нет праздника. Ну-ка, помогай мне скорее. Ты же знаешь, как это делается? Давай вместе. Раз, два, три. Елочка, гори! Что-то не так. Нужно поверить в новогоднее волшебство. И тогда у нас с тобой все обязательно получится. Ну что, поверил? Раз, два, три. Елочка, гори! Отлично! Смотри, какая красивая елочка получилась. Новый год уже в пути. И мне с моими помощниками пора собираться в дорогу. Ну а ты, мой дорогой, будешь хорошо учиться, когда-нибудь станешь космонавтом. Или режиссером. Ага. Но не забывай гулять и развлекаться. Дедушка, спаси меня. Ах ты мой сорванец. Ай-яй-яй. Маруся, включи мою любимую музыку. Разреши ему войти. Все, что загадаешь, непременно сбудется. Хорошо себя веди. Ну что, пошли? Новый год уже в пути. Посмотри, какие чудеса. Сколько всего приготовили мне мои помощники. Дедушка Мороз, Глеб еще на видеосвязи. О, помоги мне и ты. Поделись этим видео с друзьями, и тогда у всех будет хорошее новогоднее настроение. Ну все, мне пора. Поздравляю тебя с праздником. Желаю исполнения всех-всех желаний. Увидимся в следующем году!